камина является то, что он подключен на два вентиляционных канала. При строительстве камина была допущена ошибка, заужен дымоход, соответственно, возможности установить нормальный камин, большую топку, на данный дымоход не было возможности. Поэтому было принято решение задействовать существующий дымоход и рядышком вентиляционный. То есть качество выполнения работ и возможности работы камина на двух параллельных каналах вы можете увидеть на работающем камине.